Ветер мне в спину, ветер мне в спину стужей злою. Кричу, я не свеча копеечная, что-то еще стою. Я не маленькая девочка, не ропщу, за пугою белою догонку, думаю, домчу. Свою горькую слезу да поставлю на коленочки, чтобы высохла дотла, душу мне не жила. Выброшу тоску на дно глубокого колодца, чтобы ей клятой и выбраться было невозможно. Будь як лозинка покірна, під вітром випростати згідна. Бережи усмішки своїх рідних та близьких, харизму бережи свою, успіху допоможе твоєму. Щоб не було невдачі, бережи серця силу та свою вдачу. Навчись слухати там, де говорять, а говорити там, де хочуть тебе слухати. Закрий дверцята душі від слабкості та смутку. Не залишайся без надії, віри та любові. Не відступай без бою, немає серця спокою. Леся Українка, поетична квітка України. Без надії сподіваюсь. Гетьте думи ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зайдуть і настане ще й для мене весна весела. Я на гору круту крем'яною буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшною, буду пісню веселу співать. Вдовгу, темну нічку невидну, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Восхищение природой. Утро свежесть, птичий щебет, ранняя роса. Нет ничего трогательнее, чем эта краса. Солнышко рассвет тревожит, небо гладь чиста, мир во всем, покой ранимый, в шепоте листва. Остановись мгновенье, ты прекрасна, ради этого живем, чтоб тобою наслаждаться и каждым прожитым днем. В природе все закономерно, день сменяет ночь, месяца лунным изгибом убегают прочь, незаметно плюсуются года, и в потоке временном им деться некуда. Время. Время служит, время тужит, пролетают птицы года. Журавлиным ключом, уменьшаясь ввыси поднебесной, будто слова прекрасной песни. Время для нас, когда мы счастливы сейчас. Время тянется долго, если от дел нет толку. Время — миг ожидания на вокзале жизненного страдания. Время счастья в плену радости, любви и страсти. Время спешит само и торопит нас, как срочный заказ. Нам всем нужно осознание времени, чтобы держать ногу на стремени и в любой момент понестись вскачь для выполнения своих задач. Нас научили делить время года, ведь оно у нас отдельно, для работы, семьи и дома, для забавы, для основного. Если счастливее становимся с каждым днем, время не зря проживем. Если ты полностью завален делами, значит, стресс выращиваешь своими руками. Список дел на каждый день и записная книжка служат времени умишкам. Время предоставляется всем на равных правах бесплатно, но как ты им дорожишь в жизни безоглядной.
Минуты сегодня — твоя завтрашняя жизнь. Украсть настоящим мгновением его высь. Прошлое время никогда не вернется, а будущее, если оно наступит, будет называться настоящим, вдали манящим.